Уважаемые гости с разных стран, сегодня в Винницком национальном техническом университете состоится торжественное событие, которое вновь объединило представителей наших братских стран. Это финал. компьютерной графике, в котором приняло участие представители 21 страны мира. Давайте поаплодируем себе всем, кто собрался здесь в этом зале. Будет отдельно просто для представителей Башкорстана, Белоруссии, Вьетнама, Великобритании, Индии, Индонезии, Ирана, Казахстана, Канады, Китая, Молдовы, Новой Зеландии, Польши, Португалии, России, США, Татарстана, Украины, Чехии, Чили и Швейцарии. Конкурса, мы будем вести на языке. Одной из приоритетных задач наших государств является развитие творческого потенциала ее граждан, поддержка и внедрение высокоэффективных отраслей экономики, создание государств современным высокотехнологичным производством. Поэтому всесторонняя поддержка и содействие молодежи является Конкурс веб-дизайна и компьютерной графики Аккумулирует сегодня лучшие молодые силы Способствует повышению уровня и мастерства участников Участники наших соревнований уже заслуживают признание Поскольку приложили немало усилий для разработки своих работ Каждый из вас прошел собственный путь познания А значит внес свой, пусть еще небольшой, вклад в развитие веб-дизайна и компьютерной графики Конкурс веб-дизайна начал свой марафонский путь в Винницком в национальном техническом университете С тех пор Винница осталась столицей компьютерной графики. Достаточно сказать, что за историю конкурса на него поступило более 4000 работ.